Готовим мы на э, печь отапливаем углем, на ней просто проще разместить большие кастрюли, 40-литровые. Потому что на, на газовой печке это довольно-таки проблематично. Угу. Большая печь, подъем, папа разжигает печь, я начинаю готовить обед, супруга собирает детей в школу. Далее, маленькие, самые маленькие принцессочки спят еще, 2,5 лет они спят. Мой папа детей везет в школу, либо... Сын мой старший везет в школу, либо я сам везу в школу. Значит, супруга продолжает готовить обед. Приблизительно в полдвенадцатого обед уже готов. Значит, э, обед – это кастрюли по 40 литров. Первое – борщ. Значит, uh -huh. меню у нас самое разнообразное. Либо борщ, либо суп гороховый, рассольники. То есть стараемся меню разнообразить. На второе – каша, рис, гречка, либо гречка. Сейчас друзья помогли. У меня овсяные хлопья. На, угу. на второе. Также еще добавляем либо сало, либо гуляш делаем. Ну, как, как получается. Угу. На второе, вернее, на десерт, либо печенье, либо просто салат с капустой, либо с огурцом делаем. двенадцатого еда готова. Гружусь в автобус и выезжаю в центр города. Мне просто ехать от того места, где мы живем, до места раздачи почти 20 минут. Я приезжаю, люди уже там стоят, потому что на данном месте мы готовим ровно три года. Угу. Ну, там, наверное, сейчас, в это время довольно-таки прохладно, я думаю, правильно. Раздача еды у нас на 100 человек занимает 15-17 минут. Потому что э, люди, во-первых, уже там стоят на месте, время-то они знают. Слава богу, уже три года на этом месте и более года в другом месте мы раздавали. Мы очень быстро все по тарелкам рассыпали. Люди, значит, едят здесь порцию. Плюс он может взять добавку. Если добавки не хочет, то обычно они берут с собой в баночке домой. Как они говорят, Николаевич, ты не обижайся. Вот сегодня ты покормил, завтра тебя не будет, завтра баночку съедим. Ну, после ты опять будешь. Если взять по контингенту, которые приходят на обеды, скажем так, с этих 100 человек, вот именно вот бездомные, вот настоящие, но их максимум человек 10-12, это максимум. В основном очень много приходит инвалидов, очень много. Причем и физически, и психически. Больных людей очень много приходит. Очень много приходит одиноких брошенных пенсионеров. У которого дети где-то есть, но, к сожалению, так сложилось. Самый старший дедушка у нас ходил 96 лет, но ну, сейчас, к сожалению, его нету. Я судьбы его не знаю. После него ходил дедушка 83 года средний состав, вот, который приходят бабушки, дедушки, скажем так, от 70 до 80 лет. Uh -huh. Это средний состав. Ну, скажите, вообще много людей, которые вот отзываются, чтобы помочь вам каким-то образом. То есть вы же все, практически сами это все делаете, обеды организовываете. То есть, есть ли, которые поддержат вас, помогут чем-то конкретно? Ну, есть, конечно. Дело в том, что затраты здесь колоссальные. Затраты здесь колоссальные, потому что 1200 порций каждый месяц, плюс по приютам продукты, сладости, затраты здесь колоссальные. И, и мне самому это довольно-таки проблематично. <coughs> Кумовья мои помогают. И иногда откликаются добрые люди. Вот как сейчас друзья мне с крупой помогли. Кроме этого, мы еще медикаменты раздаем. Мои друзья с Киева, фонд преподобного Сергия Радонежского, они мне делают поставку медикаментов то на 250 медикаментов мы получили и раздали. Вот так. На данный момент у меня сейчас в раздаче необходимая леденцы от кашля, сироп от кашля. То есть получается не только обеды, не а, только обеды. а еще и этим обеспечивать. Не так только мы обеды. Плюс людям. еще вещи. Угу. Плюс еще вещи. У меня свои страницы в интернете. Все, что я делаю, я выкладываю, чтобы люди знали о моей деятельности. Кроме этого, нас периодически освещают печатное издание, плюс телевидение, интернетное издание, информации. о моей деятельности очень много. И, в принципе, при желании каждый человек может зайти и посмотреть. То, что это работа плановая, систематическая, а не какая-то акция одноразовая. Угу. И, опять же, деятельность мы свою расширяем и расширяем. И я от помощи никогда не отказываюсь. Угу. Потому что мы все больше и больше расширяемся. Сейчас веду, опять же, своими силами два ремонта. Свой большой дом и приют для нуждающихся. Опять же, ипотерапия – это тоже довольно-таки <coughs> затратный вид деятельности. Но здесь, в принципе, как я сам отвожу, привожу детей, катаем, плюс мы им сладкий стол делаем и отвожу назад. Здесь затраты тоже и сладкий стол, и горючее, поэтому по, по ипотерапии не откажусь от помощи на транспортные расходы, на тоже сладкий стол. Люди добрые есть, потому что люди прекрасно понимают, что не все ради денег это делается, что есть люди, которым значительно хуже, и mm -hmm. что нужно просто помочь. Возлюби ближнего, как самого себя. Ну, я так понимаю, вы на этом не останавливаетесь, у вас какие-то еще планы Безусловно. имеются? Расскажите. Безусловно. Завершить приют для нуждающихся, значит, человек на 10-12, значит, кроме этого, даст Бог, все нормально, с весны под ипотерапию помещение уже будем делать, чтобы заниматься круглый год. Сейчас мы просто катаемся на свежем воздухе и в седле на лошадях катаемся, и мы вот буквально пару дней назад привезли еще лошадей, телеги. Сейчас телеги, сани будут, туда далее кареты. Вот буквально позавчера на улице прекрасная погода, Дитвора с песнями, шумом мы катаемся на лошадях. И телеги проблематично их забрать мы еще хотим. Скажите, ну кто же ухаживает вот за такими животными? Они определенного к себе ухода, правильно Безусловно. Кто конкретно? Безусловно, определенного ухода. Ну, у нас есть, слава богу, люди, которые ухаживают. Буквально недавно я людей нанял, у меня люди работают. Ну, скажем так, мышь не белоручки. Мы же сами не вела ручки. Угу. животные у нас давно, 14 лет. У нас коровы. Благодаря этому живем сами и помогаем другим. Я вижу, что у вас какой-то еще значок имеется вот в данный момент. Что это за значок? Расскажите. В прошлом году, в феврале месяце, мы приехали, значит, были на съемках на первом российском национальном у Геннадия Малахова и Ангелины Вовк. Значит, после приезда оттуда... Информация у нас была выложена на международных православных сайтах. Мне позвонили из Белоруссии. На май месяц пригласили принять участие в международном фестивале многодетных православных семей. Мы были одни с Украины. Раз у нас такая передача вот семейная, мне бы хотелось все же ближе подвести к вашим детям. Вот многие иногда сомневаются, хотят детей взять, но они сомневаются. Вот. Сейчас, что бы вы могли пожелать вот нашим зрителям, чтобы их сомнения развеялись? Может, кто-то решился бы на этот поступок наконец-то? Что это действительно не так вот сложно, как кажется кому-то? Фестиваль, я отвечу так. Фестиваль, который проходил в Беларуси, он назывался так. «Счастье в детях» я хочу подчеркнуть, ведь действительно счастье это в детях. Но ну, можно всю жизнь прожить, скажем так, в свое удовольствие. Но бывают же дни, когда ты приходишь к себе домой, а там тишина. Никого. И нету детского голоса, нету детей. Поэтому это счастье действительно в детях. И опять же, смотрите, значит, летом Опять же, я только о себе говорю. Летом был автопробег общества инвалидов Донецк-Мариуполь. Открытие пляжа для инвалидов. Значит, и меня пригласило общество инвалидов, и мы там были. И вот я был целый день без своей семьи. Значит, награды получили, дипломы вручили, нам уже вручали в Мариуполе. Ну, а потом в свободное время мы купались. Купались на этом пляже. Вы знаете, мне аж не по себе. Вот я зашел, окунулся, а мне грустно. Семьи мои рядом нету, детей моих нету. Я вышел на берег и сижу. Пошел опять окунулся, звоню домой, говорю, я уже не могу без вас. Как-то не так, как говорится, Абсолютно. и весело, и я, я везде с детьми, я везде с семьей. И если где-либо я сам, но это бывает очень редко, очень редко. Мне просто как-то не по себе. Как да, шумно в доме, да, шумно, но это шум приятный. Потому что детские голоса, это, они дают силы. Они дают энергию. Как бы ты ни устал, но когда приходишь ты домой, заходишь в дом и бегит все твое царство и кричит: Папа пришел, идите силы берутся. Большое спасибо вам, Игорь Николаевич. Пускай зрители вас поддержат. Спасибо. И... Не откажемся. Потому что все, что помощи, делаем, все во славу Божию, и для лучшего устройства общества всецелом. целом. Мне пиар никакой не нужен, потому что, ну какой здесь пиар? Спасибо вам большое. Спасибо. Всего вам хорошего в вашей семье. До Спасибо. свидания. До свидания. Ну що ж, чекали, чекали і дочекалися. Сніжна та морозна саме такою зима завітала і в наші краї. Звичайно, для діточок це велика радість. Адже можна і на козанці покататися, і в сніжки побавитися. Одним словом, веселищі і забави розпочалися. Тож нехай для вас і для всієї вашої родини вона буде саме такою веселою і в першу чергу здоровою. Ну, а люті морози та завірюхи не псують ні настрій, ні ваше самопочуття. Сніжно та морозно саме така зима для нас, дорослих та особливо діточок, довгоочікувана і дивовижна. Але ж зимова казка це ще й люті холоди і незаплановані хвороби. У таку погоду, коли стовпчик термометра показує мінусові температури, кількість дитячих захворювань вірусними інфекціями значно зростає. Дошкольный возраст ⁇ это очень интересный возраст. Это дети, которые начинают посещать детские коллективы, мы их еще называем организованные дети, то есть дети, которые больше контактируют друг с другом, чем те детки, которые находятся на домашнем режиме. Сейчас холодное время года, зима. То есть больше э, дети проводят в помещении, а не на улице во время пребывания в детском саду. Поэтому вот эта скученность она и создает условия для размножения вирусов. Что ж треба робити батькам, аби врятувати малят від зимових недугів? Звернемось до порад лікаря. Первым делом родители должны проверить, насколько прохладные или согретые у ребенка конечности, то есть должны переодеть его в сухое теплое белье, возможно предложить ему или ножные ванны теплые, или общую ванну, чтобы согреть ребенка, предложить обильное питье в виде горячего чая, если ребенок не аллергик, это можно предложить мед и малину в добавок к этому. Кроме того, важный фактор, что влияет на здоровье, это наше оточення. Дорослі часто замислюються над тим, чи потрібно провітрювати приміщення, коли на дворі мінус 10. Лікарі запевняють, що свіже повітря це завжди шлях до здорового тіла і радять контролювати температуру в кімнаті. Когда пересихає, то тобто коли очень сухо, очень жарко в квартирах чаще пересихають слізисте, чаще стає більш раніма і подвижена воздійствую вірусів. Слід також пам'ятати, що надмірне перебування на холоді може призвести до обмороження окремих частин тіла, тому лікарі рекомендують одразу зайти до теплого приміщення і не відразу пірнати в гарячу ванну, а зігріватися поступово. Якщо додому далеко, слід посилити кровообіг в організмі, розтирати обморожені місця снігом чи будь-якою тканиною. Во-первых, надо соответствующим погодным условиям одеваться. То есть ни в коем случае не стоит кутаться ни взрослым, ни детям одевать на себя там 82 одежки. То есть для детей, как и для взрослых, плюс один комплект одежды. То есть дополнительная какая-то футболочка, либо пайточка. Сильно кутать детей нельзя. Должен быть свободный доступ, детки должны вдыхать носом, выдыхать ртом на свежем воздухе. Вот. Стараться, чтобы дети не бегали, потому что когда бегают, идет захват ртом, вот этого нельзя. Вот. Дышать детки должны носиком. В принципе, и взрослые тоже самое. Звичайно, теоретичні поради лікарів дуже важливі. Але мы перевірили, чи дотримуються їх батьки на практиці. Сильно не на вулицю. И Говорю і почаще гуляємо на вулиці. В будь любую погоду, час-полтора ми гуляємо. Ну, якщо така погода, то може там полчасика хоча б возле двора погуляю, тому що вдома на ну що сидіти. І їй полезно, і нам хорошо. Як бачимо, батьки знають, що саме слід застосовувати в профілактиці будь-яких хвороб. Отож, бажаємо вам, шановні, веселої та здорової зими. На цьому я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам та вашим родинам щастя і сімейного благополуччя. Всього вам найкращого до побачення!